Олег Анатольевич, здравствуйте. Добрый день, Айрат. Добрейшего дня всем, кто смотрит это интервью. Олег Анатольевич, в социальных сетях увидел шокирующую новость. Мы возвращаемся в MLM. А вы разве уходили? Да, Айрат, мы возвращаемся в MLM. При этом под MLM я подразумеваю сетевой бизнес MLM-компании по продвижению реального продукта. 15 лет мы с женой Леной развивали бизнес именно в такой компании, но вот 1,5 года она закрылась, и у нас была творческая пауза. Я окунулся в это время в мир инновационных технологий, полюбил криптовалюту, протестировал несколько инвестиционных проектов, но вывод однозначный. Только развитие бизнеса в реальной MLM-компании с реальным физическим продуктом может позволить выйти на настоящий достойный доход. Многие сетевики говорят про пассивный доход. Вот именно я считаю пассивным доходом это не процент сложенных денег, а процент с построенного бизнеса, процент с объема построенной структуры, сети партнеров и потребителей продукции, а это значительно круче. Почему вы выбрали компанию APL? Решающим стала двухчасовая встреча с президентом компании APL Куликовым Сергеем Сергеевичем. Как я уже сказал, мы с супругой Еленой 15 лет развивали бизнес в одной компании, где достигли наивысшего карьерного статуса, где я был председателем совета директоров. Я прекрасно знаю, что именно от президента компании, от административной и менеджерской команды зависит как развитие самой компании, так и создание всех необходимых условий для развития бизнеса партнерами. И во время этой встречи я задал 2 вопроса. Какая цель у президента? И второй, еще наиболее главный, благодаря чему и кому президент планирует эту цель достичь. Ответы меня настолько воодушевили, вдохновили, ну и сразу побудили зарегистрироваться в компании и войти в бизнес по максимальному пакету. Какую роль для вас играет продукт, который продвигает компания? Для меня продукт является стержнем развития бизнеса, потому что, опять-таки, чтобы выйти на пассивный доход, продукт должен быть настолько востребованным, чтобы партнеры, потребители продукции хотели его потреблять ежедневно в течение многих лет. И такой продукт я увидел в компании APL. Это аккумулированные дрожжи APL, сделанные по инновационной технологии, в которую я сразу влюбился. Это технология аккумуляции силы, когда природные компоненты, благодаря этой технологии, получают еще дополнительную энергию, позволяют дойти до любой клеточки организма. И главное, я увидел очень много результатов. Результаты по всем областям, которые затрагивают организм человека. И этот продукт производится самой компанией, что также очень важно. Продукт очень, по многим характеристикам, именно идеально подходит для сетевого бизнеса. Он легкий, он удобный, он сертифицируется как пищевая карамель, что позволяет быстро выходить на рынки других стран. И в этом месяце открыта Европа, начаты поставки продукции в Германию. Олег Анатольевич, а какие преимущества вы увидели в маркетинг-плане? Конечно же, мы приходим в сетевой бизнес ради денег. И именно сколько денег, по каким правилам, за какие действия определяет маркетинг-план. И в компании APL я увидел очень щедрый маркетинг-план, но еще более главное для меня идеально сбалансированный. 15 видов вознаграждений усиливают друг друга. Выделю пока только несколько. Первое – это стартовый бонус до 20% с первой закупки новичков. Второе, первая закупка идет по бинарному плану, хотя это даже не бинар, потому что там можно развивать 9 веток, и вы получаете до 30% со слабых веток. Такого нет ни в одной компании. Третье, это лидерский бонус. То есть даже если вдруг у вас развивается одна ветка, вы всегда будете получать вознаграждение в виде бонуса с дохода ваших партнеров до 20% 7 уровней. Четвертое, это то, ради чего я когда-то и пришел в MLM. Это пассивный доход. И пассивный доход обеспечивает структурный бонус. Именно со вторичных закупок ваших партнеров при востребованной продукции вы получаете до 10% с 6 уровней. Есть еще очень много бонусов, которые, просто для лидеров здесь клондайк. Здесь действительно заваливают деньгами, подарками, автомобилями, машинами. Но и для простого человека, даже для простой пенсионерки, которая будет просто потреблять продукцию для себя в течение года, она может выйти на актив бонус и пенсионный бонус, который будет прекрасным дополнением к пенсии. Да, очень важно.
4 раза в месяц выплачивают вознаграждение, что тоже такая динамика очень интересна. Ну и самое для меня, опять-таки, решающим было, я пообщался сразу с лидерами. Я пообщался с лидерами, которые заработали в прошлый год больше $500 000. Я увидел лидеров, которые заработали 200 тысяч евро за неделю. Я увидел очень много партнеров, которые зарабатывают больше 10 тысяч долларов в месяц. А это вот такой для меня именно критерий, много ли таких людей или нет. Ну а сегодня я был просто поражен. Наш спонсор Нина Шишукова, да, открыла личный кабинет, и я увидел 91 тысячу евро за 3 недели. Ну что тут еще можно сказать? Это действительно фантастика, и это здорово. Такой вопрос. Что еще, по вашему мнению, должно быть в MLM-компании для мощного старта? Ну, Арат, хоть и маркетинг-план сам стимулирует что-то делать, но всегда вот нам нужно еще какой-то подарочек или какое-то шило, да, и мощным стимулом является промоушен. И здесь опять посмотрел, как компания их организует, это действительно, такого я еще не видел. То есть столько уже, сколько выдано подарков, автомобилей и так далее, это сотни, тысячи человек. Я посмотрел ролики именно по поездкам. Вот поездки есть в любой сетевой компании. Но здесь они настолько уникальны, эксклюзивны, завораживающие, с такими изюминками, что действительно в них хочется ехать. Не просто поехать покупаться где-то, да, а вот прочувствовать вот эту всю атмосферу, которая действительно дает дополнительный азарт, драйв. Вот даже сейчас я это говорю, я уже хочу поехать в турне, которое вот я пришел в компанию только вот на днях, но я буду обязательно участвовать в промоушене «Каникулы Карибских островов», да, я вот еще не выучил даже название. Действительно, промоушен шикарный. Промо-ролик, если вы посмотрите, просто вот захочется туда ехать. Ну и условия, посмотрел, они реальные. Они реально выполнить, даже если вы сейчас придете в компанию, вот за несколько месяцев можно это выполнить. И давайте в ноябре вместе с нами окунемся в жаркое лето в другом полушарии мира. Олег Анатольевич, вот вы опытный сетевик, профессионал. Как вы считаете, может ли человек без опыта в сетевом маркетинге достичь успеха в компании APL? Хороший вопрос, потому что на самом деле компания будет действительно очень мощной, и структура будет строиться значительно проще. Если здесь может достичь успеха не просто какой-то сетевик со стажем там, 5, 10, 15 лет и так далее, а именно человек, который еще не знает, что такое сетевой маркетинг. И здесь действительно я к этому посмотрел очень внимательно, потому что я сам организовывал обучение таких людей и вижу, что здесь настолько все есть пошаговая система обучения, которая за руку доведет человека, главное, чтобы он не сопротивлялся, за руку доведет человека до понимания этого бизнеса, до понимания, что надо делать, когда надо делать, как надо делать. Плюс компания предоставляет обалденные инструменты, которые упрощают этот процесс, и очень быстро новичок может, буквально за 2-3 недели полностью окунуться в этот мир. Вот сегодня я был на большом бизнес-событии. Это действительно событие, когда за один день новичок может пройти все азы и уже после этого дня пойти и быть почти профессионалом. И достичь успеха он просто обязан. И напоследок, что вы можете посоветовать, пожелать тем, кто увидит это интервью? Если вы только знакомитесь с сетевым маркетингом, то я считаю, что сетевой маркетинг – это практически единственная возможность выйти простому человеку на достойный доход. Тем более сейчас, когда, в общем-то, конкуренция на рынке труда просто огромная. Если вы уже знакомы с сетевым маркетингом, то посмотрите на те критерии, те преимущества, по которым лично мы с Еленой выбираем компанию APL. Действительно, здесь есть все для того, чтобы преуспеть, для того, чтобы быстро достичь успеха и для того, чтобы почувствовать этот драйв, азарт. Принимайте решения и до встречи на 6 Карибских островах за счет компании. Принимайте решения, ставьте цель самую смелую, какую поставил я, чтобы выйти через год на сцену и показать чек с 6 нулями. Компания APL. Быстро, удобно и со вкусом.